Всех приветствую, уважаемые зрители и подписчики. С вами Дмитрий Флегантов. Сегодня продолжаю тему подвески. Вот смотрите, какая неровная дорога. Вот. И слушайте внимательно, как работает подвеска. Вот я сейчас вот еду побыстрее. Слушаем. ESP. Ну, как вы видите, срабатывает подвеска глухо, ударов нет. А сейчас давайте сделаем все то же самое, только непосредственно у причинного места. Вот здесь-то вы, друзья, все услышите. Сегодня уникальная возможность послушать, как звучат обновленные САЗовские стойки на Ладе Веста СВ Кросс 2020 модельного года. Итак, поехали. Сейчас будет жестко. Ну как вам такое? Вот это вот реальный тест и реальный ответ хейтерам. Я думаю, результат просто отличный. И поставщик постарался с доводочкой из вот этих самых стоек. Да, вполне себе вменяемого состояния. Как видите, ударов нет, подвеска работает мягко, достаточно энергоемкая, чтобы ее не пробивало на сильных российских вот этих вот ухабах, неровностях. С подвеской еще будем экспериментировать. Я думаю, еще в более жестких условиях мы ее попробуем испытать. Не переключайтесь. Переходим к испытаниям на трассе. Вот такая вот гребенка получается. Тем и интереснее. Сейчас я буду устанавливать камеру, и вы все увидите сами. Все готово. Погнали. Трассовое испытание.
Так. Это была скорость 100 км в час. И обледенела от трассы. Вы видели, как я тормозил? Срабатывала система АБС. А на десерт, друзья, у меня для вас самое сладкое, самое вкусное. Вот такая вот разбитая грунтовка, с которой мы начинали нашу съемку. А сейчас мы посмотрим, как колеса отрабатывают вот эти вот все глубокие неровности. Итак, я останавливаю автомобиль, и мы начинаем съемку. Ну вот теперь начинается самая жесть. Поехали. Я надеюсь, вам это понравилось. Вот так, такого не делал никто. А вы все увидели своими глазами и услышали своими ушами, насколько отлично отрабатывают обновленные стойки. Мы прокатились с вами по относительно ровной дороге. Посмотрели работу подвески там. Мы прокатились по трассе с достаточно высокой скоростью. И мы прокатились по разбитой, в хлам разбитой грунтовой дороге. Зимой нет пыли, и это большой плюс. Я надеюсь, все вопросы теперь отпадут. Потому что вы все сами видели. А я говорю до свидания и до новых встреч на канале, друзья. Пока. Дальше будет интересно.